Сегодня каждый э, игрок внес все-таки свою строку в историю футбола, потому что он, мы нашим болельщикам и нашим э, самым назовем так самым преданным э, зрителям в Украине э, дали самое главное, это в понедельник возможность выйти и доказать, что наша команда готова э, выезжать во Францию и представлять нашу страну на No. высшем европейском форуме. Ну и, конечно же, поблагодарил их, сказал, чтобы у них ни в коем случае не э, снижалось э, такое чувство победы. И обязательно мы еще увидимся с ними в воскресенье и проговорим э, разные вопросы, поговорим о жизни, для того, чтобы в понедельник они думали только об игре, только об э, результате и только о том, что э, в их возможностях в, осчастливить нашу страну, наших болельщиков и, конечно же, э, еще раз подчеркнул, что у каждого игрока есть, ну, наверное, шанс в жизни пройти европейский цикл. Конечно, я очень рад дебюту, что получилось добыть положительный результат. И, если честно, не особо ожидал, но верил, что есть где-то шанс выйти, когда уже в перерыве сказали, что будете разминаться с первых минут второго тайма. И настраивал себя, что есть шанс выйти и, конечно же, добыть положительный результат. Ну, во втором тайме, можно сказать, чуть-чуть прибавили и забил немножко так легче стало хотя они в конце придавили немножко ну хорошо что выиграли нас настраивали на чтобы вам на очка взяли хорошо ну, выиграли первый тайм катастрофа такие разрывы я не знаю если мы так будем с Испанией играть то нам будет очень тяжело надо пересмотреть свою игру сделать разбор ошибок и ну, больше больше не допускать их, потому что так играть нельзя. Сегодня была игра с Македонией, нам нужно было атаковать вот, больше вперед. С Испанией нам тренера скажут, может быть, по-другому.